Здравствуйте! Представляем вашему вниманию автоматические камины FlumenFire, топливом для которых служат пеллеты, или как еще их называют, топливные гранулы. Камины служат для обогрева жилых, офисных, а также производственных помещений. Камины работают полностью в автоматическом режиме. От вас требуется только лишь установить желаемую температуру в помещении. Все остальное FlumenFire сделает за вас. Управление камина осуществляется с помощью панели управления или дистанционно. Обслуживание камина сводится к пополнению бункером, и очистке зольником. Хотелось бы особо отметить, что во всех устройствах FlumenFire помимо пневматической очистки применяется запатентованная механическая очистка колосников решетки, что позволяет камину работать долгое время с минимальным участием человека. Модель Rubino мощностью 12 кВт. Данное устройство позволит обогреть помещение площадью до 160 квадратных метров. Бункер емкостью 28 кг позволит камину работать более 35 часов. Предоставляется на выбор в белом, черном, а также красном цвете. Имеет недельный таймер включения. Производится в Италии с применением немецких комплектующих. С 2012 года в линейке пеллетных и воздушных каминов появилась новая серия с разводкой горячего воздуха по помещениям. На тыльной стороне устройства находятся два выхода. К ним присоединяются вентиляционные трубы, по которым нагретый воздух поступает в разные комнаты. Интенсивность и температура воздуха регулируются раздельно для каждого канала. Камин имеет возможность организации поступления воздуха для горения с улицы или другого помещения, таким образом не сжигая кислород в комнате. Дополнительно может комплектоваться модулем GSM, а также комнатным термостатом.